креветочной фермы, где ты можешь ловить креветок. Покажу вам зараз захватывающий вид сразу. Там скоростный пояс летает. Вот. Идешь сюда. Вот. А тут уже паркинг электромашин. такие уже хер знает сколько стоят электробусики. Прикинь, глянь, сколько Прикол? Ха -ха. Смотри. Просто дивись, они уже поврастали в буряны. Глянь, оно позарастало, бачишь? Выкинул их и что? Навіть даже не знаю, в чем прикол. но это еще, не все, я вам сейчас покажу дальше. Просто повыкидывали. Дивися, он практически не ездил. Глянь, сколько их тут в Китае. Глянь, сколько там. Просто свалка какая -то. И сейчас я вам покажу вообще разрыв башки. Просто сейчас приколитесь. Приготовил площадочку. Сейчас вам покажу бизнес. Теж прикрыли. А туда даже не пройдешь до него. Сейчас пройдем Панч, и все Бля, я не зайду. Ты понял, какие тут паркинг? Вот так вот можно зайти. Панч. Класс. И вот капсула стоит. Прямо на озере. Такая самая, как у меня в Украине. Уже есть в Канаде. А, только мы сделали ее с этим. Закрытая. Никто ну, не живе, бачиш, видишь, что взагалі вообще поставили. Виставили.